Так, друзья, вот этот валик я менял. Вот этот тоже я менял. 2 раза я менял ремень. Сейчас. Как он скрипит. Вчера в обед я заказал, и сегодня уже в обед пришел. Ремень на месте. Даже боюсь заводить. Ладно, заводим. Эй, привет, друзья! С вами, как всегда, Алексей. И сегодня у нас видео на тему нашего автомобиля. Расскажу предысторию. Когда-то давно, когда я купил этот автомобиль, почти 2 года назад, я увидел на ремне генератора царапины. Короче, думаю, дай-ка я поменяю ремень. В общем, ремень я снял. Купил новый ремень, поставил, и машина у меня заскрипела. Что я думаю делать? Посоветовали мне купить другой ремень. Купил я другой ремень, поставил, проблема не ушла. Что думаю делать дальше? Думаю, поменяю ролики. Купил один ролик, поменял, другой ролик поменял. Проблема не ушла. Немного брызгаешь водой или силиконом, все прекращается, все хорошо работает. И сегодня, друзья, сейчас я вам покажу, как это сейчас у меня скрипит. И еще одна мысль мне пришла, которую нам надо с вами проверить. Сейчас мы с вами поменяем натяжитель ремня. Всем, кому интересно, продолжайте смотреть. А начнем мы с нашего скрипа. Так, получается, значит, так. Как он скрипит. Больше газа, больше скрипу. Начнем. Так, вот, друзья, пришел новый. Цена 44 евро. Потом надо вот этот вороток вытащить будет, я так понял. Так, сначала мы сейчас снимаем старый. О, здесь можно приклеить наклейку, написать, когда был заменен ремень и сам натяжитель. Так, ну что, пойдемте снимать. Кстати, фирма вообще нормальная. Фирма АТП. Я уже много у них запчастей заказывал. По идее, в eBay и в Амазоне цена одинаковая. Даже в Амазоне была подешевле. Я заказал в Амазоне, так как в Амазон назад отправлять все получше. А цена, говорю, 44 евро. Вчера в обед я заказал, и сегодня уже в обед пришел. Вот так работает почта Германии. Так, друзья, вот этот валик я менял. Вот этот тоже я менял. 2 раза я менял ремень. Сейчас я покажу. Так, вот, смотрим. Птичка зачирикала. И что получается интересно? Если я давлю отверткой вот сюда, сразу тихо становится. Видно? Или водички чуть-чуть, или можно побрызгать силиконом. Тогда будет тоже тихо. Но я нашел, мне кажется, причину, почему эта фигня у меня. Сейчас я вам покажу. Видите, друзья, что меня смущает? Скрипит по-любому между ремнем и кромкой валика. Вот с торца. А получается это потому, что вот натяжитель и ремень прямо на краю. Мне кажется, он уже внутри разболтался, натяжитель, и стоит не в плоскости, а немного так отклонился. И тогда получается, ремень у нас как бы скатывается и задевает или вот это, или вот это. Так что сейчас пробуем
Снимаем натяжитель и ставим новый. И надеюсь, у нас все это пройдет. Как я уже сказал, я поменял 2 новых ремня, 2 валика. И уже год у меня проблема с этим скрипом. То есть, то нету, то побрызгаю. Пока сырое, пока смазанное, все хорошо, потом опять пищит. Ну что, давайте снимаем натяжитель на 17 ключ, ослабляем ремень. На 17 головка снизу. Подходим. Так, перед тем, как снять ремень, или зарисуйте, как он идет, или сфотографируйте. Потому что вроде кажется, так смотришь, все просто. А когда снимешь, потом голову ломаешь, как он установлен. Ой, вот, друзья. Достал я старый. Чтобы его достать, его тоже нужно натянуть и поставить в такое положение. Ну а что сказать? Даже не знаю. Подшипник хороший, я его разбирал. Но здесь видно, что с краю ходил. Сейчас его сравним с новым. Вот, друзья, все точно так же на первый взгляд. Колесо здесь маленько поуже, да? А так все ставим другой. Здесь вот такие болты, не знаю, как это называется. Такой с приспособой я откручивал. Все ставим, отпускаем и заводим. Все, ремень на месте. Даже боюсь заводить. Ладно, заводим. Пока тихо. Сейчас газанем. Ну, в общем, что сказать. Пока тихо. Поездим, посмотрим. Потом вам расскажу. Кому интересно, спросите в комментарии. Так, смаковать не будем. Я говорю, буквально день поездим, и все будет, станет на свои места. Но сейчас вроде хорошо. То, что и ремень уже вроде бы, как здесь сказать, он не с краю, как был, а немного поглубже. Дружбаны, дружбанки. Ну а с вами, как всегда, был Алексей. Будьте здоровы, подписывайтесь на канал, смотрите другие видео. Берегите себя и своих близких. Хороших вам дорог. Пока.